Siddhant Saraswati Vijayate Gauriya Goshti Pati Bande Guru Pada Dandam Bhakta Binda Samannitam Sri Chaitanya Prabhum Bande Nitta Ananda Sahoditam Se Nanda Nandanam Vande Radhika Charana Dayam Gopi Jano Samayuktam Bindavanam Manoharam Vancha Kalpataruvascha Kipasindu Bhavacha Patitanam Pavane Bhavaishnavibhyo Namo Namaha Mukam Karoti Vachalam Pangum Langhaitagirim Yat kipatam hang bandhi paramanandu madhavam Vrindavai tulsidevai piyavai kesava sacha Shna bhakti pade devi sattvatvai namo nama Narayana namaskritta naranchaiva narottamam Devim saraswatim vyasam tato jayo mudire Sankirtane Krishna Kathupadesha Gauriya Patrasya Prakasanecha Sadanurakta Guru Bhakti Yukta Bhakti Pramadaksha Jagod Varuna Deyam Sada Paribhavagna Mavishtatuham Tethas Padam Siva Virinchanutam Saranyam Vetatiham Panutapala Bhavad Diputam Bande Mahapurusate Charana Arvindam Yat Pada Pallavana Kachanda Manichataya Vispurji Takimapika Bavadushu Adarshu Purnanuragara Sasagara Saramurti Saradhikamai Kada Kipam Karusha Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Sivasadi Gaura Bhakta Vinda Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Sivasadi Gaura Bhakta Vinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Ajanulambita Bhujau Kanuka Bodhato Sankirtanai Kapitaro Kamala Yotaksho Ishambaru Dijavaru Yugadharma Palo Bande Jagat Priyakaro Karuna Bhataru Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Namami Gange Tava Pad Pankajam Sura surair vandito dibharupam Bhuktin cha muktin cha dada sinitam Bhavan rupe na sada naranam Ganga taranga ramaniya jata kalapam Gauri nirantara vibhishita bam bhagam Narayano Priyamanango Madhaparam Varanasi Purapati Bhajavi Shanatham Vagi Sajusho Badane Lakshmir Yasacha Bhakshasi Yasyaste Hide Sambhid Tvam Nishinga Mahambhaji Hare Krishna Hare Krishna Krishna, Krishna, Hare, Hare, Hare Ram, Hare Ram, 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 Hare. Sutas sapungsam suchira samasya nanjo sasuri viritatto tattad gunanu sabanam mukundo padar vindu hideshu jesham. Sutas sapungsam suchira samasya Nanjo sasuri vritato,
таттад гунану саванам мукунду падар винду хидеш жешам. Боди Гоштипати, Шишла Бхакти Сиданта Сарасвати Госвами Такур Прабхупад, Парамахамса Джагадгуру сказал, обусловленные души оставляют за собой право неправильно понять. Постоянно они за собой оставляют такое право неправильно понять Гуру Вайшнав. И Прабхупада говорит, мы все являемся представителями Кала Кришнадаса. И мы оставляем за собой право пасть в любой момент. Годи Гоштипати, Шишила Бхакти Сиданта Сарасвати Госвами Такур Прабхупад, Парамахамса Джагадгуру сказал, обусловленные души оставляют за собой право пасть, потому что они все являются представителями Кала Кришнадаса. И Гуру Вайшнава, они оставляют за собой право не быть объектом ваших органов чувств. То есть и обусловленная душа, она может пасть в любой момент. Они могут неправильно понять Гуру Вайшнава, нам, дам, Бхагаван. И точно так же Гуру Вайшнава и Бхагаван, они оставляют за собой право не быть объектом ваших органов чувств. То есть не являть себя вашим органом чувством. Более или менее мы все Кала Кришнадасы. Мы чувствуем притяжение различными объектами майи. Майя нас всегда завлекает, а мы притягаемся. И нужно быть очень аккуратными, потому что одна маленькая ошибка может разрушить мою жизнь полностью. Вы знаете примеры Джамилы, Собари Риши, Яяти, Нахуш Раджа. Одна ошибка, и они разрушили свою жизнь. Бараджи Мараш. Конечно же, в случае Бараджи Мараджа там очень скрытый смысл большой, но я не буду сейчас в подробностях об этом говорить. Но мы должны всегда быть очень осторожными. Выделил один момент из Упадешамриты. Прабхупада там говорит, у тех, у кого ложное эго, они обилась, желания материальные, они не могут проповедовать. Такие люди не могут, не имеют права проповедовать. Если они станут проповедовать, то абсолютная истина, она не явится в их сердце. И поэтому, когда они ходят проповедовать, это бесполезно, они могут только создать проблемы. Обусловленная душа, она может пасть в любой момент. И шлока, с которой я начал, здесь подтверждается. Шрутасья пумсам сучира шрамасья. Люди, они хотят выставить себя как какие-то грандиозные пандиты, ачарья, хотят доказать свое положение. Ачарья значит тот, кто знает шастры. Вы, предположим, вы вложили много энергии, чтобы выучить веды, веданту и шастры, потому что вы хотите стать большим каким-то важным оратором. Поэтому вы запоминаете все, вы изучаете писания, и вы их запоминаете. И после того, как вы вложили огромные усилия в это этот вопрос. Чего вы ожидаете? Вы можете ожидать, что вы получите Бхагавана? Нет. Если вы запомните все шастры, вы станете, может быть, профессиональным чтецом, можете давать лекции. Но это не успех. Если вы хотите получить Бхагавана, тогда вам нужно служить такому возвышенному преданному, в сердце которого заточен Бхагаван,
Бхагаван находится в его сердце. Как Видурджи Махарадж, я вам уже сказал, Бхагаван и его сердце. Бхагаван в сердцах всех и каждого, но он там находится как Параматма. Бхагаван там не наслаждается, но в сердцах преданных он отдыхает. Бхагаван там. Ему комфортно в сердце чистого преданного, в сердце того, где нет анябиласа. Нет никаких желаний, нет даже никакого следа желаний. Если вы хотите проверить какого-то чистого преданного, вы можете попробовать проверить, и он ничего не потеряет, не приобретет. То есть чистые преданные, они ни о чем не думают, они только думают о том, как удовлетворить Бхагавана полностью. Служить лотосным стопам Гуру Вайшнава — это единственный способ получить лотосные стопы Бхагавана. Не существует других способов. Потому что чистые вайшнавы, чистые преданные, у них в сердце Бхагаван. Вы можете вложить столько много энергии в изучение шастр, но вы потерпите неудачу. И много случаев таких произошло. Ну, то есть падают гуру, они дают лекции, они дают мантры, они дают наставления, а потом падают. Это случается, так происходит. После того, как вы посвятили столько много энергии в изучение шастр, чего вы хотите получить? Вы хотите Бхагавана? Если вы хотите Бхагавана, тогда вы не идите по этому пути. Лучше вы идите по другому пути. Служите Гуру Вайшнавам. Если вы пойдете вот этим путем, изучая шастры, вкладывая свою энергию, вы не достигнете никакого результата. Вы можете запомнить Веды, Веданту, Упанишады, но это ни к чему не приведет. Кала Кришнадас, он с кем был? Он был с Верховным Господом Бхагаваном Шри Кришной, Шри Кришна Чайтанья Махапрабху. Кала Кришнадас, он путешествовал с самим Бхагаваном. Как же было возможным, стало возможным привлечься Майей? Почему он отправился? Он путешествовал с Махапрабху, он жил с Махапрабху, он его постоянно, на него постоянно смотрел. Почему? Почему он отправился наслаждаться камени и канчин, женщины, деньги? Почему? Вот почему Прабхупада говорит, когда Бхагаван будет рядом со мной, и у меня могут быть проблемы, потому что Бхагаван, хорошо, он со мной, но у меня должны быть глаза, чтобы его увидеть. Я могу находиться всегда с Бхактивинод Такуром, но я его не увижу, у меня нет внутреннего видения. Я могу даже внешне как-то служить ему. Возможно, я даже уже много чего сделал. Вот почему, когда Махапрабху, он совершал свои игры в Навадвипе, или, например, когда Бхагаван Шри Кришна, он явился во Вриндаване, все видели Кришну и Чайтанью Махапрабху. То есть они ходили тут и там. И вот этот вот идиот, который он совершил оскорбление к Шривас Такуру, Чапал Гупал. Он постоянно видел Шри Кришна Чайтанья Махапрабху. Он видел, как Махапрабху принимает омовение на Ганге. Это местный житель. Но он не увидел Бхагавана. Он не видел Бхагавана. То есть этими глазами мы не можем увидеть Бхагавана. Это бесполезное усилие попробовать через посредством органов чувств и интеллекта увидеть Бхагавана. Я могу разозлиться, почему Бхагаван так говорит, почему Гуру Вайшнав вот это вот так говорит. В этом нет смысла. Вы просто можете разрушить свою жизнь. Что говорить о Чапал Гупале? Даже великие преданные, как Коловеча Шридар. Коловеча Шридар, он продавал банановые листья или вот эту сердцевину
пальмы банановые. Он продавал это на рынке. Бананы. И Махапрабху каждый день к нему приходил в магазин. А сколько стоит? Сколько стоит? Нет, это дорого. Махапрабху сказал, я дам тебе половину. Не нужна мне половина. Нет, я тебе половину дам. И вот таким образом они хватались за вот эти вот продукты бананов и перетягивали их друг на друга. Иди к другим продавцам. Вот иди у них покупай. Почему бы тебе к ним не сходить? Нет, я не хочу к ним идти. Ты мой единственный поставщик. Я буду только у тебя покупать. Нет, я тебе не могу за полцены отдать. И вот Махапрабху, он таким образом, он заставлял Шридхара отдавать ему все за полцены. И Махапрабху, Калавеча Шридхар, он что-то продавал. Он 1-2 часа он на рынке находился, и остальное время он занимался в Санкиртане. Он ходил также на Гангу, предлагал ей гирлянды, цветы. И, в общем, совершал поклонение, возвращался назад. Но Махапрабху постоянно подшучивал над ним. «Твоя Ганга, она на самом деле исходит из моих лотосных стоп. Что ты такое говоришь? Ты что, не боишься Гангу? Ты браман, как ты себе позволяешь такое сказать?» Махапрабху говорил все правильно. Ганга исходит из его лотосных стоп, но Калавеча Шридхар, он не знал этого, что он Бхагаван. То есть я должен прояснить этот момент. Чапал Гопал, он был покрыт майей, то есть майя его покрыла. Но Шридхар Свами Пад, он был то есть, под завесой йога майи. То есть он не понимал, что Махапрабху — это Верховный Господь. Он приходил каждый день с ним, шутил. То есть не то, что Бхагаван явится перед вас, и вы сразу поймете, что это Бхагаван. Или таким же образом Шудда Гуру Вайшнавы. Вы можете их повстречать, но не то, чтобы вы сразу их рассмотрите. Ну, не сразу вообще, в принципе. Чтобы их увидеть, нужен татва даршан. Когда ваше зрение, когда ваш даршан крия, когда ваше видение будет поддерживаться татвой, татва вечером, тогда это будет истинный даршан. Я могу служить гуру вайшнавам, я могу делать столько много вещей, но я не понимаю, что такое гуру татва. Я не знаю. Я служу материальному какому-то телу, человеку. Таким образом мы можем служить, но это ни к чему не даст никакого результата. Это бессмысленно. Кала Кришнадас, он физически находился с Махапрабху, и он не увидел Махапрабху. Его отправили с Махапрабху как севаку, как слугу, чтобы носить его командалу и так далее. Бхаджан означает, что нам нужно развить зрение, развить настроение служения по отношению к Гуру Вайшнавам Бхагаван. Таким образом, они нас благословят, и наши глаза, они откроют нам глаза, и мы сможем их увидеть. Гуру Вайшнаву, Бхагавана, Нама, Даму и так далее. Иначе нет никакой возможности их увидеть. Калавеча Шридхар, он был покрыт йога майей, но когда Махапрабху показал ему свою сварупу, тогда Калавеча Шридхар, он все понял, когда Махапрабху, он явил свою Бхагавата сварупу. И он спросил преданных, идите и позовите Калавечу Шридхара. Позовите его, скажите, что Прабху его зовет. Тогда Шридхар явился. И Шридхар, он целую ночь он воспевал святые имена. И, в общем, они его позвали. Шридхар посмотрел, предложил поклон и посмотрел на Махапрабху. О, что же это? Тот мальчик, тот браман, который ко мне постоянно приходил торговаться, он мне сейчас показывает Бхагавата сварупу. Если Бхагаван захочет показать нам свою собственную сварупу, если гуру вайшнавы захотят показать себя, явить свою сварупу, тогда мы сможем увидеть, а иначе сильно, силой своей мы не сможем их увидеть, они самосияющие. И вчера я вам говорила о гуру татве, много вещей. Я вам также объяснил слова Дира, Апрамати,
столько много вам рассказал. И в итоге я говорил о том, как освободиться. То есть заключение, оно таково. Если вы будете служить по-настоящему, в истинном смысле этого слова, Гуру Вайшнав, тогда вы сможете освободиться. И также я хотел прояснить значение астра. То есть я последние два дня объяснял эту шлоку. Что значит оставить астру? Ну, вот этот вот топор, которым мы разрезали знания. То есть мы получаем вот эту гьяна-астру. И при помощи этой гьяна-астры мы рубим дерево. Дерево в данном случае является мое обусловленное состояние. Мое тело сравнивается с деревом. И я рублю эти корни, маю, и тогда дерево, оно падает в конечном итоге. Мы получаем эту астру у Гурудева. Зачем мне ее выбрасывать, эту астру? Это самый главный вопрос. Видья-кута — это своего рода вот эта вот шпага или топор, но тем, чем разрезают оковы майи. Я хотел прояснить, что значит видья и что значит авидья. Видья, что означает видья? Кришна говорит, видья означает, что вы можете почувствовать, что вы свободны от майи. При помощи видьи вы почувствуете, что вы свободны. А авидья означает, что вы смотрите на все, думаете о чем-то, но вы не знаете, что вы под контролем майи. Когда привидение, оно вселяется в тело человека, человек, он не понимает, что он под контролем призрака, привидения. Когда привидение подселяется, и я видел в своей жизни столько много случаев, когда человек, когда он контролируется привидением, он не понимает, она не понимает, что она под контролем, то, что в ней привидение. Потому что привидение, он завладевает сознанием такого человека, чье сознание на низком уровне, то есть нет никакого ачарана, нет чистоты никакой. И привидение, оно входит в тело, и то есть первостепенная задача от привидения — это покрыть сознание. То есть мужчина или женщина, они обладают сознанием. Когда привидение входит в тело, он размышляет таким образом: «А, о, этого человека, смогу я покрыть его сознание или нет?» То есть если он не в состоянии покрыть сознание этого человека, он не войдет в этого. То есть прежде чем вселиться в чье-то тело, он производит расчеты. То есть у него какой-то ачаран или там сознание у него на низком уровне или нет. То есть когда он чувствует, что там будет очень легко покрыть это сознание, то есть он может вселиться. То есть первостепенная задача — это покрыть сознание полностью и использовать тело этого человека. То есть он входит в тело, и он управляет ему, делает все, что ему хочется. Таким образом, привидения, они вселяются. Но когда сознание находится на высоком уровне, привидение не может вселиться в тело такого человека. В Чайтанья Чаритамрите написано, Кришнадас Кавирадж Госвами пишет: то же самое, что я вам сейчас сказал. Писач, когда призрак, он
входит в что-то тело, он покрывает его сознание. И обусловленная душа, она ведет себя подобным образом. То есть она, в нее вселилась майя. И вот обусловленная душа, она пребывает в этом состоянии, в покрытом майей. Сознание покрыто. И когда ваше сознание покрыто майей, когда ваше сознание на низком уровне, и вы думаете прямо наоборот. То есть вы, ну, ваше мышление противоположно тому, какое бы оно должно быть. То есть вы в неведении, вы в темноте, вы в агьяне. И сейчас Гурудева, он дает мне знания, он мне дает вот эту астру. Зачем мне ее потом выкидывать? В этом вопрос. Потому что мы знаем, что есть видья и авидья. Видья — это то, что мне дает Гурудев. И в чем заключается это знание? Знание заключается о понимании атма-анатма. После того, как вы развили это понимание, это знание, при помощи Гурудева вы освобождаетесь, вы разрезаете оковы майи. Но если вы будете носить с собой этот меч, этот топор, ну, в общем, с тем, чем вы разрезали, то это вам не поможет, потому что нужно будет развить настроение служения. Без настроения служения, то есть Гурудева, то, что он мне дал? Он мне дал мантры. Но вместе с мантрами он хотел мне передать настроение служения. Это самое главное. Гурудева хочет вдохновить нас, но хочет передать нам вот это вот настроение севы. И только в этом случае ученик может достичь успеха. Когда Гурудев дает только мантры, но не прививает вот это вот вдохновение служить, то все бесполезно. В итоге нам нужно будет оставить эту астру. Когда вы освободитесь от майи, вам нужно ее оставить. А если же вы захотите за нее держаться, тогда у вас будут, возможно, появятся огромные проблемы. Майявади, когда они получают это знание об атма-анатме, они не развивают настроение служения, они удовлетворены. Хорошо, я получу Брахму. Я теперь все осознал, что такое атма, что такое анатма-васту. Все, я все понял, и все нормально, все окей. Но это не тот уровень, до которого мы должны дойти. Это если вы постоянно будете носить с собой эту астру, если вы будете думать постоянно о вот этой вот гьяне, атма-анатма, о, атма-анатма-гьяна пребывает во мне, тогда вы разовьете ложное эго, как майявади. Майявади, у них ложное эго, и они оскорбляют гуру вайшнавов, они называют их глупцами. Рамачандрапури, я вам уже рассказал, как он оскорбил Мадхавендрапури Пада. Он настолько был дерзок, что он стал давать советы Гурудевы. Мадхавендрапури Пад плакал, потому что он ощущал огромную разлуку от с Кришной. А Рамачандрапури сказал: «Почему ты плачешь? Ты же Брахма, ты что, не знаешь, что ты Брахма? Зачем ты плачешь?» Смотрите, какая дерзость. Он дает советы Гурудеву. И Мадхавендрапури Пад, он вышел из себя, он сказал: «Убирайся отсюда. Не возвращайся, не являйся мне на глаза. Я не хочу больше видеть твоего лица. Потеряйся». Мадхавендрапури Пад сказал: «Я плачу, потому что я не могу служить Кришне, я не получаю даршана Кришны, а этот идиот пришел мне тут и советует, объясняет мне, что я Брахма. Убирайся». Посмотрите, Рамачандрапури, он получил дикшу у Мадхавендрапури Пада, у возвышенного преданного. Он постоянно играет с Кришной. Кришна ему является во сне, непосредственно является. Но смотрите на положение ученика. Даже после того, как
Рамачандрапури взял, получил посвящение у Мадхавендрапури Пад, вот смотрите, какое у него положение. То есть, чего вы можете ожидать? Конечно же, Мадхавендрапури Пад не хотел ему давать Брахмагьяну Упадеш. То есть он дал ему знания об Атме и об Анатме. Он дал ему мантры, он хотел передать ему настроение служения. Но Рамачандрапури, он был настолько пассивен, он был не проводником. Вы знаете, не проводники, когда вы делаете работы по электрические всякие, вам нужно перчатки одевать специальные, непроводимые, чтобы, и обувь специально использовать, чтобы электричество вас не ударило. Электричество, оно может пересечь тело человека, то есть оно, тело человека — это проводник. Поэтому, когда вы совершаете какие-то работы с электричеством, вам нужно одеть там перчатки специальные, обувь специальную. И это не проводник. Поэтому электричество, оно не проходит через дерево, через пластик, через там полиэтилен или что-то в этом роде. Но если... Конечно же, мы не можем так считать, что Мадхавендрапури Пад, он ему такие знания дал, чтобы тот стал Майявади. Гуру Пад Падма разве может дать такие мантры, чтобы ученик стал Майявади? Прабхупад мог дать такие мантры. Кто-то получил мантры у Прабхупады, а потом они его оставили. Кто-то со мной жил 14-16 лет, был со мной, служил, но потом майя завладела таким севакой. То есть нету никаких гарантий. Нам нужно жить таким образом, чтобы нельзя совершать оскорбления. То есть можно совершать меньше баджана, не проблема, не вопрос. Хорошо, я стараюсь, я пробую, но нужно обязательно следить за вот этим моментом, не совершать оскорбления. Это очень важно. Мадхавендрапури Пад, Рамачандрапури получил посвящение у Мадхавендрапури Пада. Когда вы обращаетесь к гуру, он дает вам сначала атма-анатма-гьяну, но это не какое-то конечное достижение. То есть после того, как вы освободитесь от майи, чем вы будете заниматься? Какие ваши дальнейшие действия? После того, как вы освободитесь от майи, и много таких случаев произошло, что ученики стали майявади. Пересечь майя, освободиться от майи — это небольшая проблема. При помощи гуру Вайшнава можно очень с большой легкостью освободиться от майи. Но потом чем вы будете заниматься? Если вы не заинтересованы служить гуру Вайшнавам, Бхагавану, вы можете даже избавиться от майи. Вы можете быть свободны от влияния майи, но потом вы все равно упадете, вы все равно попадете под ее влияние. Я вам уже сказал эту шлоку, что даже Дживан Мукта, они могут упасть снова. Те, кто при жизни освободились от майи, они освободились от майи, майя не влияет на них. Но если ваша карма будет неправильная, вы после того, как вы освободились от майи, снова упадете, снова падете. Если ваша деятельность будет ошибочной, вам нужно быть очень внимательными. Почему написано вот это вот? Бибришан означает, после того, как вы отрезали майю, избавились от всех анарт. Анарт — это ваше то, что вас заточает в этом мире. Это такие оковы сильные, вы можете всю жизнь пробовать. Авидья, асмита, ахмита, вот эти вот все вещи, они вас связывают. Они не позволяют вам освободиться. Это все вот эти вот оковы внутри сердца, и вам нужно будет всех их разрезать, разрубить.
И по завершении вот этого вот разрубания, то есть вам нужно оставить эту гьяну, потому что если вы сохраните эту астру с собой, то вы загордитесь: «О, я знаю это знание, атма, анатма, весь мир в неведении». То есть это вот, вот это знание, оно не позволит вам продвинуться. Оно опасно. Атма, анатма, гьяна может вас пребывать, скрыто быть у вас. Но если вы будете открыто, вот постоянно с собой ее носить, то это вам поможет развить ложное эго. И это ложное эго не позволит вам продвинуться вперед. Равана думал, что он Брахмагьяни. Вы слышали о Раване? Равана, он думал, он считал себя Брахмагьяни. Майявади. Равана был Майявади. И когда Хануманджи Махарадж, он прилетел, он прискакал на Ланку, в общем, прыгнул на Ланку, он совершил такие игры. Ханумана поймали, он там мог со всеми расправиться легко, но он совершил эту игру. И они подожгли хвост Хануману. Они замотали там его всякими одеждами, намочили там маслом и каким-то горючим, и зажгли ему хвост. И Хануман, он что-то затеял, он ждал. Его хвост горел. И Хануман, он подумал: «О, подходящая возможность, вы мне подожгли хвост». И тогда Хануман Махарадж стал прыгать тут и там, и он поджег всю Ланку. Все здания, дворцы, все поджег. «А, вы сами меня захотели поджечь». То есть он стал прыгать тут и там, и он всю Ланку поджег. И Равана засуетился, что происходит. Сжег Ланку. Хануманджи Махарадж, он захотел быть пойманным. То есть его поймали, а иначе он бы не смог встретиться, ну, с Раваной. Он хотел предстать перед Раваной и сказать ему что-то, но ему не разрешали, и он был во дворце. И тогда Хануман, он стал с чем-то там заниматься, и, в общем, они его схватили и привели к Раване. Раван Майявади. Равана сидел на очень высоком троне. И Хануманджи Махарадж, он подумал, его трон, он такой высокий, я себе сейчас создам еще более высокий трон. И тогда он удлинил хвост и закрутил его таким образом, и сел себе на хвост, и он поместил себя на уровень выше. И тогда Равана спросила: «Кто ты такой? Представься». И Хануманджи Махарадж, он ничего не ответил. Что я ему отвечу? Он Майявади. Если я представлюсь, он меня не поймет. И тогда Сита Деви, она явилась в тонкой форме, и она в ухо прошептала: «Почему ты не скажешь ему, что ты слуга Рамы? Окей, Матаджи, ты мне наставляешь, так я так и сделаю». И тогда Равана опять спросил: «Кто ты?» «Я слуга Рамы». «Слуга? О, Господи!» Ну, в смысле, не Господи. «Я думал, что ты король какой-то там большой страны, могущественный человек, а ты, ну, личность могущественная, а ты там какой-то слуга». «Да, я слуга Рамачандры». «А я слуга Шри Рамы, Парат Паракелешвара, а ты слуга Майядеви». «Ты тоже слуга, но ты служишь Майядеви». Раван, у него, он обладал гьяной. Он был таким ученым, то есть он мог составлять шлоки на ходу. Он каждый день поклонялся Шанкар Бхагавану и придумывал на ходу разные шлоки. Он был очень большим ученым. И Кешава Госвами Махарадж написал, что Равана, он на своем корабле летающем прилетал, чтобы встретиться с Буддадевой. И он обсуждал Майяваду с ним.
книжка называется, я забыл название книги. В общем, Кешава Гусай Махарадж написал эту книгу. Видья и авидья. Иногда видья, ваша видья, вас может дать вам проблемы. Вы думаете, что это видья, но она может возвысить ваше ложное эго и заставить вас пасть. И такого рода видео мы не хотим. Когда вам удастся избавиться от майи, это лучше отложить в сторону эту астру. Потому что если вы ее себе оставите, вы будете возомнить о себе, будете думать, что вы гьяни. Но зачем гьяна нужна? Нужно быть очень осторожными. И мы начинаем 13 главу. Это вот последняя шлока 12 главы. И вот мы начинаем следующую главу. 13 главу. Бхагаван сказал Удаве, Удава. Удава, попробуй понять. Удава гьяни, но он, Бхагаван Шри Кришна, он давал это знание Удаве, чтобы научить нас. То есть Удава, он все знает, и о майе, и так далее. Вот Бхагаван сказал. Саттена аннатамо, аньят саттям саттена чайвахи. Мане саттям раджастаме ити гуна, буддхир но чатмана. Саттена аннатамо, аньят саттям саттена чайвахи. Бхагаван сказал, Удава, сатва раджа, там все эти гуны, это все качество природы. Атма, она не может, то есть до нее нельзя, то есть эти гуны, они не могут прикоснуться к атме. Влияние майи, оно налагается на материальный ум, на материальный интеллект, не на атму. Атма, она свободна всегда, она не может быть под влиянием этих качеств. Садва, раджа, тама, все эти качества природы, они вас заставляют вас танцевать. День и ночь, но вы танцуете под дудку майи, благодаря вот этим гунам. И вот эти три гуны, они оказывают воздействие на ваш ум и на ваш интеллект. Они не могут повлиять на атму. И нужно поступать следующим образом. Сначала нужно победить таму, Раджасу. И Раджу нужно победить сатвой, а сатву нужно победить шуддху сатвой. Вот такие. Это много раз я уже вам объяснял. Когда кто-то служит чистым гуру вайшнавам, автоматически происходит вот это. Много раз я уже об этом говорил. Что это означает?
Бхагаван сказал, это очень легко. Раджас и тамас, они побеждаются сати. Тама, ее нужно победить раджасом. Раджа — это гуна, она лучше. Тамас — это глубочайшее неведение. Вы просто живете наоборот. Раджа-гуна лучше. Вы, по крайней мере, чувствуете вдохновение совершать какую-то деятельность. Это раджа-гуна. Те, кто под влиянием раджа-гуны, они постоянно что-то планируют, что-то придумывают. А в материальном мире никто, вы не можете найти ни одного единственного человека, который не под влиянием раджаса, тамаса и сатвы. Но в ком-то раджас предоминирует. Но и сатва, и тамас, они там присутствуют. То есть кто-то в ком-то тамагуна предоминирует. И человек такой, он очень опасный. Тамагуна в нем есть, но не одна только тамагуна. То есть там еще и раджа-гуна, и сатва-гуна. Может быть, сатвы там совсем чуть-чуть, но они все вперемешку. Тама-гуна, раджа-гуна и сатва-гуна. Кто-то, может быть, он в нем предоминирующий фактор — это раджа-гуна, но все три гуны, они опасны. Тама-гуна — это самая опасная гуна. И раджа-гуна, она более опасна, чем сатва-гуна. Сначала нужно победить тама-гуну, раджа-гуной, а раджа-гуну нужно победить сатва-гуной. Как? Я вам сейчас объясню. После чего нужно отказаться от сатва-гуны. После того, как вы благодаря сатве победили раджас, вы должны отказаться от сатва-гуны и выйти на уровень шуддасатвы. И в классе по Чайтанья Чаритамрите я это объяснял. Вот нужно таким образом поступать. В этой шлоке говорится, что служа чистым гуру вайшнавам, вы избавитесь от сатва тама, от всех гун, в общем. От сатвы вы можете избавиться при помощи упасам, упасаменача. Нужно... Упасам значит освободиться, вылечиться. Когда вы болеете, вам доктор дает лекарство, и вы выздоравливаете. Это упасам. То есть это... То есть средство. То есть от сатвы нужно будет тоже избавиться. Это подобно случаю, когда доктор вам дает лекарство, но это не буквально. Сначала нужно служить Гуру Вайшнаву. Гурудева говорит вам, соблюдай Экадаши, соблюдай Джанмаштами, Вамандвадаши. И ночью там не кушай по ночам, поднимайся перед рассветом. Нельзя кушать тяжелую пищу, чтобы поддерживать брамачарю. То есть таким образом ученики, они всему обучаются у Гурудева, следуют всяким правилам, следуют этикету. И вначале ученики, они чувствуют себя очень, им сложно следовать этим всем правилам. То есть кому-то сложно подниматься по утрам. И таким. И кто-то, может быть, кушал какие-то очень изысканные блюда, а Гурудев, он это все теперь контролирует. Вы под контролем Гурудева. Как вы смотрите, как вы говорите,
как вы спите, говорите, сидите, то есть все, вся ваша деятельность, она должна быть под контролем Гурудевы, и тогда появится шанс, что вы подниметесь на этот уровень. Вы должны продать себя полностью, у вас не должно быть никакой свободы. И таким образом вы сможете добиться успеха и подниметесь на уровень шуддасатвы. И вчера в хинда, в харикатхе на хинди я объяснял, что шуддасатва означает следующее. Бхагаван, у него есть хладини шакти, хладини сандини самвит. У меня сейчас нет времени объяснять. На хинди я уже это объяснил. Хладини, она доставляет радость Бхагавану. И хладини также она дает счастье преданным. Источник хладини шакти — это Радарани. И в этом материальном мире мы видим, наблюдаем тоже вот это вот извращенное, вот это искаженное отражение хладини шакти. Вот это все отношения, вся любовь в материальном мире между мужчиной и женщиной, между женщиной и детьми. То есть это вся любовь, она основана на искаженном отражении хладини шакти. Самвит шакти и сандини шакти. Самвит шакти — это знание. В духовном мире вы знаете, что Бхагаван — это мой дорогой. То есть вы знаете все отношения. Шодама знает, что Гопал — это ее сын. То есть все знание, все апракрита знание в апракрита даме, все оно основано на самвит шакти. А искаженное отражение самвита спускается в этот мир, ну, в форме науки, технологии, искусства. Какое бы знание ни существовало в материальном мире, оно является искаженным отражением сандини шакти из духовного мира. И вот почему Ньютон, он сказал: «Я просто собираю какие-то камушки на берегу океана». То есть то вот это знание, оно ничто на самом деле. Я просто, мне удалось собрать один камешек, два-три камешка на берегу океана. На берегу океана знания. Это ничто. Вся технология, вся наука, она исходит из самвит шакти, то есть из искаженного отражения самвит шакти. А сандини шакти, все, что вы видите, оно все сделано из сандини шакти, то есть в духовном мире это дама. В духовном мире все построено на сандини шакти, то есть все дамы, они Навадвибдам, Вриндавандам, все дамы, Пурушатам, все это сандини шакти. Все, что существует, это сандини шакти. Даже там, где Бхагаван в храме живет, это все сделано сандини шакти. Все его тапочки, обувь, то есть все это сандини шакти. И когда сандини шакти, она приходит в этот мир в искаженной форме, то это большая проблема. Кришнадас Кавирадж Госвами, он дает доказательство того, что я вам сейчас говорю. Когда ваше сердце наполнено шуддасатвой, когда ваше сердце, оно освящено шуддасатвой, и нету даже следа, не осталось ни раджа-гуны, ни сатва-гуны, ни тама-гуны. Тогда Бхагаван, ему комфортно в вашем сердце. Почему Бхагаван всегда отдыхает в сердце Видурджи Махараджа? Почему он не отдыхает в моем сердце? Потому что сердце Видурджи Махараджа, оно освещается в шуддасатве. Шуддасатве. Без шуддасатве адиштан. Без вот этих вот без бэкграунда шуддасатве Бхагаван, он не может зайти к вам в сердце. Вот почему имя. Что значит Васудев? Вчера я объяснил это в хинди харикатхе. Васудева,
Он так зовется, потому что его сердце освящено Суддха-саттвой. Нет даже там никакого следа Пракрита-саттвы. Вот почему Кришна, он сначала явился в сердце Васудевы. После чего из сердца Васудевы Кришна, он пришел в сердце Деваки, и потом Кришна, он явился в тюрьме Камсы. Бхагаван там явился. Если бы там не было, если у вас нет Шуддха-саттвы, вы можете совершать баджан всю жизнь, но нет ни Шуддха-саттвы в вас, тогда вы получите зеленый банан. Можете что-то получить, не зеленый банан, что-то, а иначе я разобью вам сердце. Что-то вы получите, но вы не добьетесь успеха полного. Когда Шуддха-саттва явится, осветит ваше сердце, тогда Бхагаван там может поселиться. Когда вы уничтожите, избавитесь от влияния всех гун, тогда Шуддха-саттва засияет в вашем сердце, тогда Бхагаван явится в вашем сердце. В форме параматмы Бхагаван всегда в вашем сердце, но сердце ваше преисполнено разных желаний. Эти желания, они доставляют страдания Кришны. Но когда сердце, оно чисто, тогда Бхагаван там отдыхает. И мы знаем, что в Киртане написано «Говинда Вишрам». Наротам Такур пишет. Бхактир Хридоя Сада Говинда Вишрам. В сердце чистого преданного Говинда там отдыхает. У него нет никаких беспокойств. А другие, они все спрашивают, дай мне это, дай мне то, я хочу это, хочу то. Бхагавану там некомфортно. Вот почему он там не являет себя. Сандини Шакти. В материальном мире искаженное отражение Сандини Шакти — это, ну вот, вся материя, что вы видите. Что вы видите, это все существует благодаря Сандини Шакти. То есть это благодаря искаженному отражению Сандини Шакти. Если кто-то скажет, у Шривас Пандита есть дети, и жена у него есть, что в этом такого? Кто-то может, Шивананда Сен, у него семья, дети, жена, что в этом такого плохого? Нет ничего в этом плохого, но вы понимаете неправильно. Шивананда Сен, его дети и жена — это... как получается, проявление Сандини Шакти. Они необычные люди. Как, они не рождаются, как обычные люди. Написано, что Шривас Пандит, Шивананда Сен, у них могут быть жены, дети, но все они — это проявление истинной Сандини Шакти. А здесь, в материальном мире, когда мы заводим детей, женимся и так далее, это все проявление искаженной Сандини Шакти. Тама, Раджа, Сатва, Гуна, они ничего общего не имеют с душой. Душа, естественным образом, она свободна. Но тогда почему же она страдает? Почему же она заточена? В чистом виде атма, когда она не покрыта майей, атма, она сияющая, она сат-чит-ананда, она чиста. Но когда атма покрыта майей, когда она покрывается, заточается в тонкое тело, в грубое тело, и все, что происходит с вашим тонким телом или с вашим грубым телом, вы впадаете в депрессию, вы чувствуете все, о, но это же происходит, и мне нехорошо. То есть это все на самом деле происходит, но будьте уверены, что душа, она не подвержена этой депрессии, но вы это ощущаете. Атма, у нее нет ничего общего
с страданиями и счастьями материального мира, с гунами материальной энергии. Но она покрыта майей. Я вам могу привести пример. Представьте, что вы на берегу озера. Красивое озеро, нет никаких беспокойств, это летний сезон, нет ветра, штиль. Все спокойно, вы стоите, смотрите на озеро, все прекрасно. И если мальчик кинет камень в озеро, вы смотрите на озеро, и один какой-то там мальчик нехороший, он бросает камень в воду. И тогда сразу же вы увидите волны. Вода была спокойной, а сейчас вы видите, что образовались волны, и они распространяются. И вы находитесь на берегу озера. И вы наблюдаете, вы смотрите на пальму кокосовую. Прямо на берегу большая кокосовая пальма. И дерево, оно спокойно. Но когда мальчик бросает камень в озеро, образовываются волны. И когда вы смотрите на кокосовую пальму в воде, на отражение, вы на берегу, и вы смотрите на отражение пальмы кокоса. То есть до этого момента все было спокойно, но когда мальчик бросил камень, то образовались волны. И по этой причине вы, если будете смотреть в озеро, вы увидите, что дерево кокоса, ну, то есть кокосовая пальма, она тоже вся задвигалась, исказилась. Вы увидите, что пальма завибрировала, но пальма на самом деле, она не вибрирует, она там стоит спокойно, но в воде отражение, оно побеспокоено. О, кокосовая пальма, она двигается сейчас таким образом. Нет, это неправда. И вот этот пример вы можете применить его к вашей атме, Вишудатма. Вишудатма. Там также Параматма. Вы живы, вы существуете, потому что Атма присутствует в вашем теле, и Параматма. Параматма — это друг, который всегда с нами. Параматма, она не вкушает плоды дерева, то есть страдания и счастья. На дереве материального мира и на дереве тела растут плоды. Но птица Параматма, она не вкушает плоды, но птица Дживатма, она постоянно хочет пробовать разные плоды. Очень заинтересована в этом. И одна вещь очень важная, вы должны ее помнить. Почему Дживатма хочет наслаждаться? Почему Дживатма, она хочет наслаждаться? Из-за майи. Материальное наслаждение, то есть желание наслаждаться материально, оно не присутствует в сварупе атма, но в сварупе атма, в чинмой сварупе, там тоже есть желание наслаждаться. Это ананда. Бхагаван Сат-Чит-Ананда и Дживана Сат-Чит-Ананда. Бхагаван, он бесконечен, а Джива, она бесконечно мала. Не существует такого человека или животного, не существует такого существа, которое хотело бы умереть. Почему никто не хочет умирать? Почему ни мужчина, ни женщина, ни животные, ни дети, никто не хочет, любое существо, даже комар или лев, никто не хочет умирать. Почему?
потому что не существует смерти. Нет смерти. Смерть — это несуществующий термин, потому что атма существует вечно. Если вы откатитесь назад на несколько миллиардов лет, Бхагаван Шри Кришна говорит, ты всегда существовал, и я всегда существовал. Разница только в том, что я помню, а ты не помнишь. Бхагаван сказал это Арджуне. Ты существуешь вечно, и я это знаю, но ты не понимаешь этого. Ты не можешь это осознать. Потому что из-за майи, то есть мы столкнемся со смертью, и смерть означает не что иное, как смена тела. Атмана не умрет. Атма не умирает, она существует вечно, вы просто поменяете ваше тело. Когда вещи, они изнашиваются, вы их снимаете, одеваете новые одежды, покупаете новые одежды. Бхагаван Шри Кришна говорит, прям подобно тому, когда вы выбрасываете старую одежду и покупаете новую одежду, вы таким же образом приобретаете новое тело. Это смена одежд. Смерти не существует, это несуществующий термин. Вот почему я сказал, что когда Шукадева Госвами сказал Парикшит Махараджу, перед тем, как он начал читать Бхагаватам, Шукадева Госвами сказал: «О, Раджан, помни, ты умрешь. Ты умрешь, помни об этом». Когда люди задумываются о смерти, они... «Я умру». Когда вот такое чувство посещает человека, такое размышление, то человек, он останавливается, он не хочет больше наслаждаться, начинает вопросы задавать. Шукадева Госвами, он хотел заставить Парикшит Махараджа сконцентрироваться. Он хотел, чтобы тот слушал очень внимательно, чтобы он смог переварить Бхагаваткату. Но по окончании Бхагаватам, когда Шукадева Госвами засобирался уходить, он закончил 7 дней, он прочитал весь Бхагаватам. И перед тем, как уйти, Шукадева Госвами сказал: «Раджан, помни, что понимание, что ты умрешь, это понимание животного, то есть оставь это, эти представления. Думать, что ты умрешь, это как подобно пониманию животного. Оставь это. Но ты же только что сказал в самом начале, помни, что ты умрешь. А сейчас ты говоришь, что нет смерти. То есть это что, вранье? Нет. Потому что вначале нужно было так сказать, а иначе люди не могут сконцентрироваться. Когда кто-то понимает, как Катангараджа. Я могу вам привести пример Катангараджи из Бхагаватам. Катангараджа, ему сказали деваты: «Мы тебе можем дать благословение, спрашивай, что пожелаешь». И тогда Катангараджа сказал: «Сначала я хочу узнать, сколько я проживу». И тогда деваты, они сказали: «О, смотри, а тебе вообще осталось 48 минут». «48 минут? Ты умрешь через 48 минут. Все, не надо мне никаких благословений, идите. Вы можете мне только благословить, чтобы в это время я смог сконцентрироваться на лотосных стопах Бхагавана». И, в общем, он оставил все. Он забыл, что он король. Он оставил королеву, королевство, детей, все оставил. И за 48 минут достиг совершенства. Сконцентрировался на лотосных стопах Бхагавана и достиг совершенства. Когда Катангараджа, он узнал, что ему осталось 48 минут, а иначе он бы был королем. Он бы тогда не задумывался, я король бы, он думал: «О, я буду жить долго, столько много вещей нужно сделать». Но когда все его планы, они были разрушены, когда ему сказали, что тебе осталось 48 минут, он сразу тогда и задумался, что, на что все это. И в случае Шукадева Госвами, он тоже хотел применить эту технику, чтобы помочь Шукадева Госвами достичь совершенства, Парикшит Махарадж достичь совершенства.
И по окончании Бхагаватам он сказал: «О, Раджан, помни такое, такие представления, что мы умрем, это представление, ну, животных, потому что после того, как кто-то испил Бхагаватам Амриту, то нет и речи не идет о смерти. После того, как кто-то испил нектар, ну, в истинном смысле, те, кто устраивает спектакль, то я это не о них говорю. Те, кто слушают искренне, кто переваривает все, применяют в жизни, то они достигают совершенства. И тогда Парикшит Махарадж, он бросил вызов Такшаку. Такшак — это самое ядовитое создание в этом мире. Если Такшак, он просто будет пролетать над вами, то его запах, он может вас убить. То есть испарения вот эти вот ядовитые вас убьют. Из вот этих вот типа змеи, если кто-то может поймать такшака, то там из него можно какие-то лекарства изготовить. Это очень дорогое создание, то есть за него много платят. И, в общем, Парикшит Махарадж, он бросил вызов такшаке: «Иди же, кусай меня, потому что я сейчас за рамками телесных пониманий, представлений. Мы страдаем, потому что мы отождествляем себя с телом. Но когда вы поймете, что ваше тело не имеет ничего общества с атмой, вы не тело. Сначала помните это и всегда, что вы не тело. Вы обязаны пребывать в этом теле из-за вашего кармафала. Вы рождаетесь тут или там, но для начала нужно осознать: я не тело, я атма. Тогда все проблемы закончатся, все страдания закончатся, и все страхи закончатся. Из какой шлоки я? Шрутасья Пумса. Шрутасья Пумса. Шрутасья Пумса Сучира Шрамасья. Шрутасья Пумса Сучира Шрамасья. Не просто слушайте, применяйте, тогда вы сможете насладиться баджаном. Сейчас вы страдаете, но когда вы осознаете все от сердца, то не будет больше страданий, не будет больше проблем.